Добсон, ты просто счастливчик. Видимо, новичкам везет. В этой девушке самый раз пальцы для боулинга. Знаю. И вот что я тебе скажу, слушай. Жизнь коротка, Биджей. Нужно добиваться того, чего ты хочешь. Само оно черта с два плюхнется тебе на коленки. Знаешь, ты прав. Я знаю. Пойду поговорю с ней. Хорошо. Ну, вот что я тебе скажу. Не нервничай. И будь самим собой, понял? Ага. Она твоя. Вперед, приятель. Привет. У меня здорово получается, да? Ага, замечательно. Послушай, Элли, надеюсь, не сочтешь это глупостью или чем-то, но у меня для тебя кое-что есть. Дэм, как мило. Не стоило так? Я знаю, но захотелось. О, боже мой. Знаешь, что это такое? Да, это... Это шлем. Розовый шлем. Мне кажется, будет здорово, если ты будешь носить его, не снимая, каждый день. Ладно, спасибо. На здоровье. Превосходно. Так, послушай, Дейл, мне правда очень жаль, что все так получилось. Что ты? Почему? Я прекрасно провел время. Ну, кроме всех этих смертей, когда на нас лилась кровища, веселого было мало, но... Ты знаешь, я наслаждался каждой минутой, проведенной с тобой. О, Дэйл. И знаешь, дай мне просто сказать. И я не знаю, доведется ли нам снова так же провести время, и... Я просто хочу, чтобы... Я чувствую то же самое. Серьезно? Серьезно. Боже! О, боже. Ей надо помочь? Черт возьми. Да хрен с ней.